леска, через бортан. Все началось 4-5 лет назад. Мне не хватало каких-то очень простых, лаконичных форм вазонов для моих растений. Ну и, соответственно, мне вот казалось, что бетон – это как раз тот материал, который может передать вот четко то, что я хочу. 50% это у нас мы делаем нашу серийную продукцию. Это горшочки, умывальники, какие-то вазы, органайзеры, статуэтки. Элементы уличной мебели. А 50% это вот всякие нестандартные, те же самые позиции, но в нестандартных размерах. У нас сейчас 3 работают мастера. Один занимается изготовлением форм, двое ребят занимаются непосредственно отливкой и подготовкой изделий из бетона. Процесс очень простой. Мы замешали бетон согласно формуле и залили его в форму, отвибрировали. Подождали до следующего дня, пришли, разобрали форму, вытащили изделие, и вот оно уже, в принципе, готовое. Осталось там ему дней 10 посохнуть, и как бы все. Но в любом случае бетон – это уникальный материал, потому что он очень долговечный, очень прочный и повторяет, в принципе, любую заданную форму. То есть вот что-то вы, если придумали, бетон повторит это до мелочей. То есть вот прям как вы сделали, так вы и получите. Строительный бетон, он вливается в грубые опалубки, соответственно, там только прочность нужна, там не нужен визуальный никакой эффект. Мы же используем действительно больше визуальный эффект. Можно получить очень странные фактуры изделий, которые никогда не подумают, что это бетон. Хобби переросло в работу, поэтому называть его уже хобби совсем нельзя. И, соответственно, тут обязательства ты берешь на себя, которые, тоже явно уже не хобби. Перед подрядчиками, перед заказчиками. Это уже все по-настоящему. Ответственность, все дела. Та-дам!